в гараже. Снова Toyota BB. И продолжаем борьбу со стуком ходовки. В прошлый раз мы выяснили, что проблема была не в рулевой рейке, не во втулке тяги. Сегодня попробуем поменять линки и посмотреть, что у нас с тормозным суппортом. Потому что есть подозрение, что могут стучать они. Сегодня поменяем, протестим, посмотрим. Надеюсь, в этот раз мы уже победим этот дурацкий стук. Ну вот, открутили мы колесо. И вот, что, собственно, я в прошлый раз не заметил, не проверил. То, что в суппорте жуткий люфт. Вот он. Такого быть однозначно не должно. Однозначно стук идет отсюда. Ну и линка там тоже слабенькая. Вот она прям легко. Сейчас будем все это менять. Линки будут фирмы 3 пятерки. Вроде как Япония. Ну, надеюсь, что качество хорошее. Это ее номер. Получается, это левая 3280L. Ну, соответственно, 3280R. Так, со съемкой линок возникла небольшая проблема. С верхней части она, в принципе, открутилась легко с самого стабилизатора, а вот в рычаге там, видимо, гайка настолько сильно закоксовала, что никак не хочет откручиваться, уже слизываться грани начали. Я ВДХ забрызгал, ждем, посмотрим, надеюсь, поможет. Так, линьку открутить так и не удалось пока что. Там все намертво. Походу придется срезать, но срезать нечем. Вот в чем проблема. Поэтому пока решил посмотреть тормозную. Суппорт разобрал. Вытащил направляйки. Вот они, в принципе, направляйки со смазкой, но там не знаю, откуда такой дикий люфт. Но люфт прям дичайший. То есть вот он. Но явно такого люфта не должно быть. Понятное дело, что здесь уже только новый суппорт покупать. Но пока я в продаже их не нашел. Поэтому придется пока временно какое-то средство сделать. Побольше смазки туда забить. Может, на какое-то время хватит. Пока ищу суппорт. Колодок, износ такой, ну, неравномерный однозначно. Вот тут скос какой-то непонятный с углом. Так, диск вроде чуть-чуть выработка есть маленькая, но ничего серьезного. Так, что у нас тут по внутренней колодочке? Ну более-менее как бы ровно. Нет, нифига не ровно. Вот как бы видно, здесь меньше. Здесь вот она рабочая поверхность неровная. На свету. Видно, что. Ладно, забью смазкой туда побольше, посмотрим, может люфт хоть немножко меньше будет на какое-то время. Так. Вот направляйки наши. Старую смазку я с них все стер. Одна, вот вторая. Так. Сюда тоже смазку я повытаскивал старую. Сейчас будем забивать новую. Смазка у нас. Антискрипная паста.
специально для направляек. Так, ну вот, новую смазку я забил на направляйке, все собрал, и ну, люфта уже вообще практически нету теперь. Стука нету точно, люфт малюсенький есть, но не сильный. Ну вот, вооружившись болгаркой, все-таки это удалось сделать, срезать ее не особо аккуратно, конечно. Чуть рычаг подрезал, чуть ухо подрезал, ну как бы вроде все целое. А вот эта злосчастная линка. Еле-еле удалось это все обрезать. Вот, линку мы наконец установили новую. Вот она стоит. Болты у нее, конечно, капец какие длинные. Пришлось немножко помучиться, так как у меня не оказалось под рукой длинной головки на 14, только короткие. Коротких было мало. Пришлось немножко корячиться, но вроде бы все установлено. И в принципе все. Собираем, разбираем вторую сторону, делаем все то же самое, а потом будем тестить, посмотрим. Ну вот я и протестировал, проехался немножко по дороге, специально выбрал такую ухабистую дорогу с гравийкой, с мелкими кочками, и можно поздравить. Стука нет, все нормально. Стук ушел, лязгание, которое было слышно, ну, видимо, это был суппорт, тоже я его не слышу. Все нормально, все тихо. Наконец-то все получилось. Проблема была в линке и в суппорте. Спасибо всем, кто смотрел. Надеюсь, видео было полезно. Всем пока.